Всем привет! Сегодня я хотел бы вам рассказать, как разлочить ограничение FPS в игре Dead Rising 3. Дело в том, что по умолчанию в данной игре почему-то заблокирован FPS до 30. С помощью нехитрых манипуляций это все дело можно разлочить за считанные секунды. Сейчас я вам все расскажу и продемонстрирую. В первую очередь нужно открыть блокнот. Просто элементарно открывайте блокнот. Внизу под описанием этого видео я оставлю эти параметры. То есть берете его, копируете под видео и вставляете в блокнот. После этого нажимаете ⁇ Сохранить ⁇ выбираете папку с игрой и название файла будет вот такое вот. То есть название само название файла User, расширение INI. Там будет стоять txt, а вы просто .INI. Нажимаете ⁇ Сохранить ⁇ соглашаетесь на, на данное название. Он у вас должен спросить, по идее, что не txt, а INI. А возможно, и не спросит. Ну, то есть называете файл таким именем и даете ему такое расширение. Все после этого. У вас в игре появится больше 30 FPS. Всем спасибо за просмотр. Не забываем подписываться на канал. Всем пока.